Всем привет, ребят, с вами я, Сергей, Ваня и Настя. Мы здесь, короче, маленький костерчик сделали на тарзаночке. Короче, сейчас здесь дикий смог. Ну, принеси много принеси. Мы сейчас вам покажем, какой здесь дикий смог. Да уж, нормальненько. Да, вот так хватит. Вот именно, чтобы задушилась. Давай, вот. Вот, смотрите. Смотрите, какой смог. Че, пробуй дикий смог сделать? Не надо, не надо. Зато комаров отгоняет. О! Зато комаров отгоняет, да? Я пойду на тарзанке прокачусь. О! Передашь мне телефон? Чтобы снимай огонь. Это ноунейм, это познавательный канал. На, пидорас. Так. Катаюсь, вот она я, привет. Я такой красивый. Вон там. Ребятки. Там. Природа. Вот он я. Бери! Пускай! Ведь ноунейм это не только матерный канал, это и познавательный канал. Какой? Познавательный. Нет, а что ты первый раз сказала? Сейчас. Вот сюда вот положи, вот сюда. О! Пошел смог. Не надо сейчас тебе похари прям. Все разгорается отлично. Зато на меня теперь ни один клещ не сядет. Потому что я буду дымом пахнуть. А, тепленько! Нет. Серь, передашь мне? Теле. Передашь? Тей. Пердашь. Я бати, конечно, снимать. А, у меня зуб. Так, ребят. Ай! Настя, Серый. И вот я, Ваня. Это видео я снимаю я. Это мой телефон. Ну, не совсем. А вот придурок Сергей. Ау! Серый готов брать? Да. Бля! Дай, пожалуйста. Серый еще нести? Да не, все, мы сейчас пойдем уже. Сегодня будет заброшка, ребят. Большая. Ой, потухла. Потухло. Тебе что там лицо большое? Не надо. Блять. Не я пухну. Так, я пошел отолью. Так, познавательно. Бля. А! Вон Сережа писает.
А вон Сережа писает. Вон Сережа писает. Вон Сережа уходит. Ёб твою мать! Я просто побежал. Все увидели, как Сережа писает. Блин, у меня чуть не фокусируется. Сережа, ты вырежешь, наверное. Все минут. Смачок. Что донести того? Да не надо. Тушим, да? Все, давай. Туши своим методом. Пойди. Главное, водичка затушу. Не, реально, давай. Нет, не буду. Да давай, я не буду. Я не снимаю. Костерчик затушили. Короче, всем пока, ребят. С вами был я, Сергей, Ваня, долбоебище, и Настя.